Говорит и показывает и Винница From Ukraine, Ледовый клуб И Орешка представляет Витаю и Запрошую Тренировка хоккейного клуба Патриот И в 21.30 Так уже по новому времени получается Хотя официально в 21.00 Молодежная хоккейная лига Винницы Сегодня 6 березня 2020. Маяк Мегамол еще. Прошлая игра 3-1. Маяк перемик. Тогда. И мы потихоньку готовимся, хотя глядачей еще немає. Все. Самое интересное по переду. Запрошу. Места ограничены. А кто желает, то возьмите что-то тепленькое. На улице хоть и весна уже, хоть и тепло, но плюс 16 сегодня было. Это рекорд. Кстати, все по распорядку. И весна, и тепло, и птицы, и все остальное. Да? А здесь прохладника. Здесь минус 2, минус 3. Так. Ну, более-менее. Так что запрошую, дорогие, и ждем. А в субботу у нас большой теннис, большой турнир. 24, 12 парных команд. И с 8.00 до до 13 это парный разряд будет это теннис холл это просто супер это интересно это новинка это прикольно также будет трансляция ну и будет небольшой сюрприз но ну, давайте я озвучу а там будем посмотреть планирую съемку на две камеры на Первый корт будет основная камера, так все-таки, и второй, и третий код будет захватывать другая камера. Не знаю, как это все получится, но пока все планирую. Заряжаю два телефона интернетом, там еще на подмоге Wi-Fi будет, так что будет цикало. И важливо то, что это 8 березня. Да-да, пишу ролик такие. Это, даже твои буквы сейчас я зафиксировал. Так что... И 8 березня, день весны, ну так, женский день мы привыкли все-таки, да, уже по привычке. Так что, дорогие, завитайте и потримайте, трансляцию и Орешка своими подобайками, вниманием, чтобы было всем цикаво. Дякую, счастливо, чао-чао и орешка с вами, с любовью, душой, счастливо, дорогие, вау!